Судженню лідера класу. І тоді лідер починає відчувати загрозу його правлінню. Адже чужа думка може сподобатись його прихильникам і вони стануть підтримувати іншого. Але ж лідер звик бути головним. У них сталкиваються два різних мнення, вот, і звичайно йдуть за лідером. Всі інші э, ребята з класу йдуть за лідером. чому у Ізгоїні виходить всіх на свою сторону перемінити? Так, як лідер. Говоріть э, совершенно іною мисль, э, так як він уже зарекомендував себе як лідера і э, просто слухається його. І ніхто не цього згоя. Є і інший варіант появи згої. Він з'являється тоді, коли на перерві твоїм однокласникам немає чим зайнятися. І тоді, в їх полі зору, з'являється людина, яка не може за себе постояти. Однокласники починають бавитись її речами. или самой жертвы. я не знаю, почему меня класс не воспринимает. Я вот сегодня захожу в класс, летит мой пенал, мне бабушка еще его как я его еще неделю не при... не приносила, он грязный. Все началось еще в первом классе, как только услышали мою фамилию, все начали дразниться, но некоторые у нас тут некоторые дети из моего садика, они еще садика меня дразнят. И получается так, что я им чем-то не угодила. Чем именно, я не знаю. Просто я ухожу на перемену, я боюсь оставить свое место, чтобы там лежала ручка, карандаш на парте или пенал. Потому что я приду, и ничего не будет. Или оно будет везде растопленное, раскиданное и поломанное. А потом и к концу с концами не сведешь. Почему так стоять? Бо что вместо того, чтобы поставить человека, который тебя обрадовал, на место, виджеуватий видобразит ты починаєш або сваритись, або на то Натомість для початку варто разобраться, кто тебе дражнить Лидер классу чи его прибічники если над тобой шутят то пошути в ответ Да, постарайся придумать такую шутку чтобы ему стало неловко за себя например он начинает наговорить тебе ты дурак ты говоришь «Здравствуйте, очень приятно, меня зовут Валентин». Да? То есть э, ты не отвечаешь тем, что он от тебя ждет. Э, он ждет то, что ты обидишься, может быть, расплачешься, убежишь, начнешь как-то драться. Э, а ты поступи так, как он от тебя не ожидает. Да? И у него порвется его шаблон, он не знает, что будет делать. И ты остаешься выигрышем. Если же без жартоваться не выходит... А просто промовчати для тебе означає дати себе образити. Спробуй показати себе з іншого боку. Наприклад, твоє захоплення якоюсь субкультурною модою можна показати на одному з занять. Запропонуй цю тему своєму класному керівнику. Думаю, він підтримає. Складніше буде виправити ситуацію і, нарешті, помиритись з однокласниками, якщо ти вже достатньо сильно зіпсував із ними стосунки. Наприклад, ви неодноразово сварились чи навіть бились. Адже іншого способу зацькований та пригнічений ізгой просто не зна. Для початку запам'ятай: драка та сварка не вихід, особливо публічно. Навчись стримуватись. Це тобі знадобиться як у наступних класах, так і в успішній кар'єрі. Та зрозумій, наскільки важлива щира дружба та друзі. Нужно быть добрым, понимать, если ты не прав, сказать «да, я не прав, извините, я исправлюсь», а не сразу лезть в драку. Он, он не должен продолжать таким же быть обозленным на других и просто понять, что с одноклассниками ему будет удобнее, чем он один будет. и В трудной ситуации одноклассники могут ему помочь, а если он один, то он сам может не справиться с, с, одной, с иной ситуацией. А от що робити, якщо тебе клас ненавидить не через те, що ти ізгой, а через твою нетерплячість, через те, що ти постійно прагнеш відповісти першим за іншого однокласника, що ти усюди намагаєшся бути головним та вихваляєшся тим, що тобі придбали в черговий раз батьки. Бувають такі діти, які завідують вискочкам. А чому? Ну, тому що відять, що от. Видит, что к человеку больше люди приходят, что они больше дружат с ней, что ее все там любят, все ее э, обожают. Э, но тот человек, который это видит, видит, ко мне никто не подходит, э, меня никто не любит, я не могу ответить на уроки. И вот так вот и завидуют. Почему другие девочки, которые не выпендриваются, не любят тех, которые выпендриваются? Ну, потому что э, они как бы обращают на себя много внимания, и э, одноклассники как бы почти не общаются с теми, кто не выпендривается. Ж робити, а что же делать, когда саме ТБ вважают такой выскочкой? А ты просто маешь непоганий смак, І вмієш стильно одягатись. Завжди маєш гарний вигляд, чи завдяки батькам часто буваєш на світських заходах. Чому ж тоді тебе недолюблюють? Вся справа у тому, як ти себе подаєш. Не варто хвалитись новенькими речами, пропонувати усім розмову про те, де ти в черговий раз відпочивала, та задирати через це носа. Запитають, розповідай. Однак намагайся не вихвалятись. Натомість запропонувати усім влаштувати щось подібне у власній школі, залучи до цього весь клас, аби усі відчували себе частиною однієї команди. Якщо ти будеш це регулярно делать і не будеш дати э, похвали від окружаючих, ну ти будеш это це потому тому що тобі це подобається, это это, об этом все одно узнают. Все равно тебя будут хвалить, все равно будут о тебе говорить, но будут говорить с позиции, что ты продолжаешь, ты молодец, а не то, что ты хвастаешься. Думаешь, твоему мовици, ты знаешь все ответы на философские вопросы? Что ж, схваляют твою впевненість. Однако, пропоную послушать думку дошкільнят. Вон и знают, да что интересно. Как это командовать? Это, это значит управлять каким-то человеком. И не маленьким ребенком управлять, если бы. Это когда кто-то отдает приказы кому-нибудь. Ну, например, свечку или какой нибудь генералу. А дети могут командовать? Ну, да. да. У меня, ну, конечно, нет. Ну, могут, да? Ну, кот, ну он захочется. Так, а, И а он, как дети командуют? Ну, да, иногда говорят своим друзьям, чтобы они что-то делали. Например, иди, удай его или еще что-то. Ну, например, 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 ну, например, сказ... или, например, При приведи его ко мне, или залезай, или, или убегай. Это все, что я могу сказать. Ну, если дети много разговаривают, я могу, э, могу сказать «замолчите». Mm -hmm. Тебя слушаются? Да. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, есть одна там девочка, которая умная слишком. Что? Mm -hmm. Умная, ну, mm -hmm. умничает, mm -hmm. вот, оговаривается. Я командовал мамой, когда я с ней играл. Как это делать? Ну, конечно, командовать то -то, чтобы она со мной поиграть потом, А взрослые командовать умеют? Да. Ну да. К как они командуют? Они, например, дают приказ, чтобы куда-то сли или, или что-то сделали, например, приготовили. Потому, они Потому хочет, что они хотят, что... Что... Они хотят научиться свои знания передает маленьким своим деткам. И другим взрослым. Да, другим взрослым. Мама иногда командовала папой, что мой посуду. Как ты думаешь, зачем она это делала? Потому что у меня были ножки накрашены, но она не хотела смывать лак. Мама командует, чтобы моя сестра ела больше. Зачем она это делает, мама? Зачем команда? Э, э, дети следили за своим здоровьем. Почему люди любят команды? Ну потому что им так хочется. Да, устроили, мы устроили так свой мир. У каждого у каждого людей свой свои правила и свой закон. Мы обустроили так свой мир, обустроили так свою природу, мир не изменить никак. И чем меньше человек вмешивается в эти дела, тем лучше. Желание управлять другими, командовать – это хорошо или плохо? Хорошо, если можно тренировать, чтобы никто не был слабым. Как ты считаешь, Лена? Но если это больно, то нельзя это делать. Нужно начать его дома попробовать, потом делать это все. Почему хорошо? Потому что Водите а из нас лица и командуют. Для я это хорошо, а для детей это уже не очень. Почему для детей это не очень хорошо командовать? Ну, потому что они, потому что они маленькие, еще не доросли до того, чтобы командовать. Им надо узнать, что значит по-настоящему командовать. Почему управлять это плохо? Потому что если человек не хочет, зачем его заставлять? Сподіваюсь, для тебе було сьогодні багато цікавого і дещо з програми ти візьмеш до уваги. А ми з тобою зустрінемось наступного тижня о тій самій порі на 27-му каналі.